Om Sahana Bhavatu Sahana Bhunaktu Sahaviryam Karavavahai Tejasvinavadhitamastu Ma Vidvishavahai Om Shanti Shanti Shanti. Now we are going to study about discrimination. Теперь мы будем изучать о развлечении. We are studying the qualities of a sound mind. We are studying about the qualities of a sound mind means Healthy mind. yes, healthy and elevated mind. Вот мы изучаем качество здорового, возвышенного ума. So discrimination is Развлечение — это it is a very important quality of a sound mind. Это очень важное качество здорового ума. Развлечение. So discrimination means И развлечение означает it is an ability of the mind это способность ума to distinguish различать или отличать between what is right and what is wrong, между тем, что правильно и что неправильно, and also what is good and what is evil, и также что добро и что зло, and also between love and hatred, и также между любовью и ненавистью, and also to distinguish between truth and falsehood, и truth and также untruth. развлечение между правдой и неправдой, или истинным и неистинным. And also important and unimportant. И также между важным и неважным. And then great and small. И также между великим и незначительным. And also distinguishing between constructive and destructive. И также различение между созидательным и разрушительным. And desirable and undesirable. И также между желаемым и нежелаемым. И также между желательным и нежелательным.
and then beautiful and ugly. и также между красивым и уродливым. And also between essential and non-essential. И также между значимым и незначимым. Или существенным и несущественным, так скорее всего. Да, ну, главным и не главным. And also real and unreal. И вот также между настоящим и не настоящим. And also between soul and body. И также между душой и телом. So this quality, this discrimination is such an essential quality. И вот развлечение – это основное качество. Что? Ага. Это очень важное качество. Because it protects us against deception. Deception. Ага. Потому что это качество защищает нас от заблуждения. You know, we know that in the life of many average human beings, И ты знаешь, что вы знаете, что в жизни многих просветленных людей sometime or other we may realize that we are deceived. We may realize that we are being deceived by somebody. Somebody has deceived us. Ничего не понял. Deception. В жизни каждого человека бывает такое, что он находится в заблуждении. Deception means also cheating. И это слово также называется, обозначает обман или обманывание. So we come across many situations where we, because of not using the discrimination, we get into certain transactions. And afterwards we feel, oh, that person has deceived me, like this. Ну вот и из-за того, что мы не всегда обладаем развлечением, после каких-то определенных взаимодействий мы обнаруживаем, о, этот человек меня обманул. You got the right meaning of deception, or you have any doubt? Deceit. So deceit and deception is the activity. Ну вот внизу написано слово «обман», и поэтому от этого как бы мы чувствуем себя обманутыми после определенных взаимодействий из-за того, что не применяли
силу развлечения. If we acquire the quality of discrimination, И если мы обладаем качествами развлечения, способностью различать, and when we use this often, и когда мы часто используем его, эту способность, then we are protected from being deceived by somebody. тогда мы защищены от обмана кем-то. So, because of lack of discrimination, we take up something, we do something without discrimination, and we get into some relationships also without using discrimination. Therefore, afterwards, after some years are over, and we feel, I am deceived. But and then we make the other person responsible for this. But we do not realize that you are not used discrimination. That is why you are deceived. But you always try to accuse the other person responsible for this. Ну вот из-за недостатка этого качества развлечения мы входим в какие-то взаимоотношения, и потом через какое-то время или сколько-то лет мы чувствуем себя обманутыми и обвиняем при этом другого человека, что он нас обманул. То есть перекладываем ответственность на другого человека, а на самом деле это наша ответственность. Это мы не применяли способность развлечения и оказались в такой ситуации. We do not realize that the fault is in us. Мы не признаем эту ошибку в себе. I'll give you a funny example. When we were young, Ну вот, например, такой, когда вот мы были маленькие, we were staying in Guntur when my father was working in Guntur. вот наша семья, она тогда была в Гунтуре. Then one day, И однажды some new Swami has come into the town of Guntur. какой-то новый с вами пришел в город Гунтур. You know, anybody who wears a saffron robe is considered to be a Swami. You cannot make a discrimination. Many people cannot discriminate. И вот вы знаете, да, что любой человек, который носит шафрановую одежду, он принимается за с вами. То есть люди, они не имеют способности развлечения. Они принимают любого в оранжевых одеждах за с вами. So, some people gathered around him. И вот какие-то люди вокруг него собрались. And he told them that he has some spiritual, some mystic powers. И он им сказал, что он обладает мистическими силами. And then he was invited by a family to stay in their house. И потом одна семья пригласила его остановиться у себя. And then he told the lady of the house that there is a procedure by which you can
you can double the gold what you have. И потом он сказал, есть вот такой обряд, с помощью которого можно увеличить вдвойне то золото, которое у вас есть. Yes. And then she, you see, many people, when without paying money or without doing anything, if you can double your gold, so many people get attracted. So, ну вот и многие люди на это ведутся, как-то так можно бесплатно, значит, удвоить свое золото. so he said that И он сказал, I will do certain ritual for 7 days sitting in this room. я сделаю определенный ритуал в течение 7 дней, находясь в этой комнате. And he brought a clay pot and kept the pot in the corner of the room. И вот он принес такой глиняный горшок и поставил там его в определенное место. Where he made some altar, he put some И вот он там pictures of some сделал gods. алтарь, поставил туда картинки богов. And then he said, I don't touch your gold. I don't touch gold or money for me. You yourself put your gold, whatever gold you want to double, you yourself put in the pot. И вот он им сказал, поскольку я с вами, я не должен прикасаться ни к золоту, ни к деньгам. Вы сами положите туда свое золото. And when you say everybody is ready, then I will start the ritual. И вот когда вы все приготовите, тогда я начну ритуал. So then this lady, И вот тогда эта женщина, she called her other ladies who are her friends and она her позвала relatives. других друзей, женщин своих, подруг всех позвала. her sisters, her relatives И and the other там friends, свою там сестру, там еще других родственников. and told all of them, Я ей сказал, this is a wonderful opportunity, we can double our gold. это замечательная возможность сделать наше золото в 2 раза больше. So all those ladies also brought their gold and И they все kept эти женщины тоже принесли свое золото и положили в горшочек. There were about 10 or 15 ladies Где-то 10-15 женщин, who brought their gold ornaments and put in которые the pot. вот принесли свои золотые украшения и положили в горшочек. Then the Swami said, you yourself close the mouth of the pot. И потом с вами сказал, вот вы сами закройте этот горшочек, I don't touch them я не буду прикасаться, because I am a monk, I don't need поскольку anything. я монах, мне нельзя прикасаться. So, and then he said, Потом я сказал, now I am starting, а теперь я начинаю обряд. but the thing is, before the completion of 7 days, if you open the pot, then all the gold will disappear. Ну вот он сказал, но если до того, как окончатся эти 7 дней, кто-нибудь из вас откроет горшочек, то все золото исчезнет. So he was sitting in meditation, И doing вот some он mantra. сидел в медитации и повторял джапу. One day is over, second Один day, день прошел. they looked at this Swami, he is there, he is continuously doing this. Они там за ним смотрят, он там сидит, повторяет джапу. And 2 days over, third day also he 2 was дня there. прошло, 3 дня так он читал. And these ladies are waiting for the 7th day to complete. И вот они ждут этого 7-го дня, чтобы все завершилось. And when they have seen, on the morning of 6th day, the Swami disappeared. А вот когда они заглянули на 6-й день, утром с вами исчез. But the pot is there. Но горшочек там остался. So they were worried that where this Swami has gone, because he has to do the mantra and all this where he has. Они, в общем, стали думать, куда же он делся, он же должен мантру читать.
So in the morning he was not there, afternoon he did not И return, его не было evening ни he did not утром, ни return. днем, ни вечером. And these people became anxious И эти люди стали whether the gold is there or not. нетерпеливы, они стали беспокоиться, золото там или нет. But they can't dare to open because if they open and if there is no gold, then the Swami may afterwards say, I told you already, if you open before 7 days, it will disappear. Но они очень боялись открыть этот горшочек, потому что с вами сказал, что если вы до конца 7-го дня его откроете, то золото исчезнет. Они боялись, что золото исчезнет, поэтому не открывали горшочек. So, very anxiously they waited until 7 days are completed. И вот, наконец-то, когда 7-й день закончился, And they opened the pot и они открыли and the горшочек, pot is empty. ну а горшочек пустой, Then all these ladies, и все эти женщины, they are so much disturbed and crying. and А all они this. там Some все of them так- even did not inform their husbands also. Without informing the husbands also, they brought the gold and kept it there. да, они, в общем, так стали плакать, потому что некоторые даже не спросили у своих мужей и сделали это без их разрешения, свое золото туда, в общем, положили. So they informed their relatives, they informed their, and everybody was searching in the town Ну, в because that общем, time они уже Guntur там was a small сказали town. всем, все уже стали его искать в городе. Город был, в общем, не такой большой тогда. But no Swamiji, no gold. Но никакого, ни Свамиджи, никакого золота они не нашли. Then one of this lady, he came to our house to ask, Master, can you tell astrologically that where that Swamiji has gone, whether we get gold back or not? To ask this, she came to my И mother. потом одна из этих женщин пришла к папе Ананта Кришны, к мастеру Икею, и спросила, возможно, чтобы как-то найти его и вернуть золото, спросила его. So then Master said, what happened? She said, all of us, we were deceived by Swamiji. И тогда он спросил, а что там случилось-то? Они сказали, вот все мы были обмануты этим с вами. Then Master said, you are not deceived by Swamiji, you are deceived by your greed. You are so greedy, you want to double your gold without doing anything. Because of this you have put your gold. А он So им you are deceived by your ответил, что вы это обмануты не с вами, вы обмануты своей же жадностью. Вы хотели в 2 раза больше золота без всякой работы. Вот и обман, ваша жадность вас обманула. My father asked this lady, to how many people you have informed about this gold and all this? She said, I might have informed for more than 100 people. But then how many people kept the gold there? About 15. So why others have not kept their gold here? That means they used their discrimination, so they did not do that. You are not using your discrimination. You put the gold И there. потом он спросил у этой же женщины, а ты скольким людям рассказал это, вот, что можно золото увеличить? Она сказала, ну где-то 100. И сколько из них пришло? 15. Так говорит, вот остальные 85, они использовали способность развлечения. So you lost your gold because of your greed. You have. То есть, а вы свое золото принесли из-за жадности своей. So you should use your discrimination to think whether it is true or not, and also is it a right action to increase your money or gold without doing anything? И поэтому нужно использовать свою способность развлечения. Истина это или нет, а во-вторых, хорошо это или нет таким способом увеличить золото. Хороший ли это способ или нет. So you have to. Everybody has this power of discrimination given by
God. У каждого имеется эта сила развлечения, которая дана Богом. But majority of the people, of the human beings, they do not use this. Но большинство человеческих существ не используют ее. So when, if a human being, if a man can work strongly to cultivate discrimination, use it very much, И вот если человек сильно работает, развивая силу развлечения, постоянно применяя ее, then he can see the truth in every transaction. What is true, what is тогда not. он в любом действии может видеть, что истинно и что нет. If we have, generally, the human tendency is, if we have any problem, any difficulty, we try to make the other person responsible for our difficulty. И вот это естественно для человеческой природы, что если у нас возникают какие-то проблемы, сложности, мы перекладываем ответственность за это на другого. This is because we don't use this discrimination. Это потому, что мы не используем эту силу различать. So, right discrimination depends upon right effort. Right discrimination, right. Правильное развлечение зависит от It depends upon right effort, proper effort. от правильного усилия. It depends upon two things. Зависит от двух вещей. One is right effort, another is Одно это правильное усилие, right knowledge. и другое это правильное знание. ఇంకో పెన్ ఉందా? And also by right knowledge and also right understanding. И также от правильного понимания. Right understanding Правильное понимание. and also right vision. И также правильное видение. And right analysis. И также правильный анализ. And also it depends upon correlation and synthesis. А как перевести корреляцию? Correlation. Так и будет корреляция, но также от корреляции и синтеза, то есть от разбора и соединения. От соотношения и соединения. Соотношения и соединения.